Божьего всем благословения драгоценный. Хочу поделиться историей Иова. Несмотря на то, что он заболел э, болезнью такой, да, э, очень страшной, э, гнило его тело, э, семья погибла, да, 10 детей погибло, э, сатана отнял у него богатство, все, что у него было. Но несмотря на то, что он находился в скорби, да, он ни разу не хулил на Бога. Также и мой пастор Станислав Николаевич, он тоже болел раком в свое время и очень много страданий тоже понес. Но благодаря тому, что он был верен Богу, да, наш пастор Станислав Салтаненко, для меня сегодня и это великий пример. Очень много пооткрывалось от церквей. Важно сегодня посвятить свою жизнь на алтарь Богу, отдать ее, войти в Богом завет, быть примером для своей семьи и спасать окружающих людей. Не уподобляться тому миру мирскому, а действительно, чтобы мое сердце принадлежало Принадлежало э, Богу. Будьте благословенны Богом.